अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। मुसलमानों में से एक तबका Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. जो नाम नेहाद उलमा Хазур говорит, जिनका काम среди мусульман есть такая группа людей, которые, следуя за богословами, распространяющими смуты, безо всяких размышлений противодействуют мусульманам Ахмади. बाद ऐसे हैं Есть и такие люди, и их достаточно большее количество, которым нет никакого дела до религии, и которые читают только молитву Ида и иногда пятничную молитву. ज़्यादा से ज़्यादा कभी कभार जुमा पढ़ लिया। कुछ ऐसे हैं जो बावजूद मज़हब में А некоторым людям, несмотря на то, что им очень ненавистно какое-либо принуждение в религии, और когда так называемые богословы принимают фетвы, обвиняющие кого-то в неверии, они просто молчат из страха, что фетвы будут приняты против них. की वजह से चुप रहते हैं। लेकिन एक ऐसी तादाद भी है जो गो इस्लाम का और मज़हब का ज़्यादा इल्म तो नहीं И रखते, есть такая большая группа людей, लेकिन которые, хотя и не имеют достаточно знаний об исламе, और о религии, но когда выдвигают обвинения против ислама и мусульман, они имеют сильное желание ответить этим обвинителям и заставить их замолчать. उनके मुंह बंद Они хотят, чтобы все течения в исламе, будучи одной общиной, вместе боролись против врагов ислама и сторонников Даджала. और दजालियत का मुकाबला करें। इस ग्रोह में पाकिस्तान हिंदुस्तान के रहने वाले मुसलमान भी हैं। В этой группе есть много мусульман из Пакистана, मुसलमान ममालिक из Индии, मुसलमान भी हैं। арабских и других мусульманских стран. इन लोगों की तरफ से С их стороны время от времени раздается вопрос: इस्लाम के नाम неужели мало в исламе течений, что вы, мусульмане Ахмади, создали новое течение? है और मुख्तलिफ Если вы сочувствуете исламу, вы должны приложить усилия для того, чтобы мусульмане не делились на различные течения. हमें कहते हैं कि अगर आप लोग इस्लाम के हमदर्द हैं Прежде всего, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины,
пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад. इस लिहाज से Я благодарю этих людей, у которых возникает такой вопрос, मुसलमानों का एक потому что они, по крайней мере, считают нас одним из мусульманских течений и не принимали против нас никаких фетв о неверии, से безо всяких размышлений. कि अल्लाह ताला ने Обращаясь к этим людям, я говорю, Всевышний Аллах, проявляя милосердие к мусульманской умме, общине, в соответствии с предсказанием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и согласно своему обещанию, воздвиг Хазрата Мирза Гулама Ахмада Кадьяни как обетованного Мессию и имама Махди, мир ему, чтобы покончить с разделением мусульман на различные течения и сделать их единой общиной. वो इस्लाम के मुख्तलिफ फिरकों में से आकर Те мусульмане, которые входят в Ахмадийскую мусульманскую общину и передают обетованному Мессии, мир ему, салам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, जमात अहमदिया में शामिल होते они приходят из различных исламских течений, и тем самым они прекращают разделение мусульман на различные течения. तो उन्होंने И они входят в Ахмадийскую мусульманскую общину, чтобы следовать истинному исламскому учению и действовать в соответствии с ним. में आ गए हैं Всевышний Аллах, оказывая им особую милость, даровал им духовное зрение и открыл им глубокое понимание сути вещей. Они принимают истинный ислам, распрощавшись с различными течениями, и они дали обет верности тому справедливому судье, о котором пророчествовал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, для того, чтобы избавиться от всех ложных повествований, учений и нововведений, которые проникли в ислам, сравнивая их со светом истинного учения священного Корана. И они выбрали только то, что соответствует истинному учению священного Корана, и они действуют в соответствии с ним. कलमा गो को मुसलमान समझते हैं Результатом воспитания посланником Аллаха, обетованным Мессией и Махди мир ему, своей общины, согласно истинному учению ислама, является то, что Ахмадийская мусульманская община в соответствии со сказанным Аллахом и его посланником, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, считает каждого человека, произносящего калиму, мусульманином. बस То есть для любого человека будет достаточно произнести калиму «Ля иляха илlallah Мухаммаду Расулуллах», чтобы считаться мусульманином, и это подтверждается хадисом. अहमदिया ने एक Но когда мы смотрим на другие течения в исламе, мы видим, что они принимают против друг друга фетвы о неверии. गलतफहमी Так что является очевидным недопонимание тех мусульман, которые испытывают боль за ислам и говорят, что в то время как ислам разделен на многие течения, Ахмадийская община, создав новое течение, заложила основу для смуты. И это недопонимание является результатом их слабого знания священного Корана и хадисов. मुसलमानों से Если бы они внимательно посмотрели на литературу других течений в исламе, то они увидели бы там массу фетв, обвиняющих друг друга в неверии. В то время как, если бы они внимательно изучили литературу Ахмадийской мусульманской общины, то они увидели бы в ней защиту ислама от нападок и обвинений других религий. И они могут увидеть в ней обращение к мусульманам, чтобы они спасли себя от яда фетв об объявлении друг друга в неверии и были готовыми к служению исламу, и они могут найти в ней то, что им следует делать для выполнения обязанностей перед Аллахом и перед людьми. Они могут также найти в ней призывы для распространения в мире любви,
примирения, мира и спокойствия, и то, как можно потушить пламя ненависти между людьми. Они смогут понять из нашей литературы то, какое важное место занимали сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и то, что каждый из них является сияющей звездой, достойной того, чтобы следовать за ней, и каждый из них занимал свое особое духовное место. Таким образом, в то время как в литературе Ахмадийской мусульманской общины можно найти такие прекрасные вещи, в литературе других течений вы увидите массу фетв, обвиняющих друг друга в неверии. Какую бы книгу фетв этих течений вы не открыли, в любой из них вы увидите много фетв, обвиняющих друг друга в неверии. Теперь я расскажу о том высоком духовном месте, которое занимают сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В исламе есть две большие группы мусульман – сунниты и шииты. И обе из них настолько излишествуют против друг друга и настолько приступили пределы вражды друг другу, что одни из них, шииты, дошли до унижения тех сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которые вместе с ним в начальный период ислама совершили большие пожертвования. Излишествуя, они продолжают принимать фетвы о неверии друг друга. Если одни из них проявили чрезмерность о возвышении духовного статуса Хазрата Али и Хазрата Хусейна, да будет доволен ими Аллах, и старались, будучи весьма несправедливыми, принизить духовное положение великих сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и праведных халифов, то другие в ответ тоже не прекращали проявлять несправедливость по отношению к первым. И внутри этих больших групп мусульман есть много течений, и это разделение ислама на течения привело к большим смутам и волнениям. То есть все они словно стараются доказать, делая это своей целью, что ислам, упаси Аллах, является той религией, которая любит насилие и принимает фетвы о неверии и распространяет смуты. В то время, как цель Ахмадийской мусульманской общины, говорит Хазур, как я уже сказал, прекрасна, и она заключается в том, чтобы показать миру прекрасное и красивое учение ислама. Поэтому представлять Ахмадийскую мусульманскую общину, подобной другим течениям и группам в исламе, является большой несправедливостью. В эти дни мы живем в месяц Мухаррам, и в тех странах, где живет много шиитов и суннитов, в этот месяц мы ежегодно видим большие потери имущества и человеческих жизней. Будь это Пакистан, Ирак или какая-то другая страна, везде мы видим, что в месяц Мухаррам происходят смуты и раздор, и они причиняют друг другу финансовый ущерб. И хотя теперь это уже стало их повседневной практикой, но в месяц Мухаррам все это происходит с большей силой и ненавистью. Как я уже сказал, говорит Хазур, они принимают массу фетв, обвиняя друг друга в неверии. Когда я начал просматривать это большое количество фетв о неверии, то я увидел, что они наполнены такими грязными ругательствами, что я не хочу представить их ни одну из них в качестве примера. Сегодня, говорит Хазур, я представлю только мудрые высказывания справедливого судьи этого времени, обетованного Мессии Махди мир ему, который он произнес о праведных халифов, уважаемых сподвижников, о Хазрате Хусейне и Хазрате Али, да будет доволен ими всеми Аллах.
И из этих слов станет ясно, как он старался уничтожать сами причины и корни смут в исламе. Когда я попросил собрать вместе все высказывания обетованного Мессии мир ему на эту тему, то получилось несколько сотен страниц. Но сейчас, в соответствии с имеющимся временем, я представлю вам только несколько из них. Эти слова очень важны услышать тем, кто вступил в ахмадийскую мусульманскую общину из различных течений. Это важно для их духовного воспитания. Это важно и для тех людей, которые я привел в качестве примера в начале своей проповеди, говорит Хазур. То есть тем людям, которые смотрят спутниковый канал МТА, Ахмадийское мусульманское телевидение, слушает мои проповеди и проявляет интерес к общине, или испытывают боль за ислам, и в их умах возникает мысль, что Ахмадийская мусульманская община является одним из течений в исламе, подобным другим течениям. Если их вниманию представить избранные изречения обетованного Мессии Махди мир ему, то они поймут, что он пришел не для того, чтобы разделить ислам на различные течения, а для того, чтобы собрать вместе все течения и очистить их от всякого рода излишества и заблуждений. Всевышний Бог поручил ему одно важное дело — объединить всех мусульман, и он сказал ему в Откровении: «Собери всех мусульман, живущих на поверхности земли, на одной вере». Таким образом, он пришел для того, чтобы покончить с разделением мусульман на различные течения и группы и собрать мусульман под единым руководством. Теперь, говорит Хазур, я представлю несколько его избранных изречений. Прежде всего, я хочу представить вашему вниманию ту цитату, в которой он сказал, что признаком верующего и мусульманина является следование его по пути праведных халифов. Он сказал: «Я верю, что ни один человек не может стать верующим и мусульманином до тех пор, пока он не станет похожим на Абу Бакра, Умара, Усмана, Али, да будет доволен ими Аллах. Они не любили мир и посвятили своей жизни служению Всевышнему Богу». Относительно высокого духовного положения праведных халифов в книге «Секрет халифата» на странице 328. Почему я назвал номер страницы? Потому что обетованный Мессия мир ему написал ее на арабском языке. И я передал номер этой страницы в арабский отдел, чтобы они могли прочитать ее во время трансляции проповеди и представить арабоязычной аудитории оригинальный текст обетованного Мессии мир ему, который производит на людей большое впечатление. Я сделал это потому, что переводчики не смогут достигнуть такого уровня перевода, который соответствует языку обетованного Мессии мир ему, даже если они являются большими знатоками арабского языка. Обетованный Мессия мир ему пишет: «Клянусь Богом, эти достопочтенные халифы являются теми людьми, которые ради оказания помощи и поддержки вождю Вселенной, то есть святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не побоялись войти в пасть смерти, и ради него они претерпели расставание со своими родителями и своими детьми. Они жертвовали своими имуществами и своими жизнями ради Всевышнего Аллаха. Несмотря на все это, они испытывали стыд и скорбели от того, что считали, что они сделали недостаточно много и не так, как это следовало. Они чаще всего не испытывали вкуса полноценного сна, и они не заботились об отдыхе своих душ и не склонялись к личным удобствам и комфорту. Как вы только могли подумать, что они сняли с себя одеяние справедливости и были тиранами, экспроприировавшими халифат у Хазрата Али,
да будет доволен им Аллах, и любящими насилие и предательство, в то время как доказано, что они не были людьми, склонными к страстям и скупости, а были постоянно поклоняющимися перед Божьим порогом и были людьми, которые растворились в любви к Богу. Это означает, что праведные халифы были теми людьми, которые пожертвовали всем ради святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ради ислама, и они растворились в любви ко Всевышнему Аллаху. Затем, на странице 355 книги «Секрет халифата» обетованный Мессия мир ему говорит о Хазрате Абу Бакре, да будет доволен им Аллах. Он был арифом, обладал глубоким пониманием сути вещей, совершенным марифатом, знанием о Боге. И он обладал кротостью и милосердием. Он жил в смирении и бедности. Он был прощающим людей и проявляющим мягкость и милосердие. Его можно было узнать по свету, который исходил из его лба. Он имел прочную связь со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его душа была едина с душой этого наилучшего из творений, и она была осеяна этим светом, который исходил от его наставника, возлюбленного Богом, и его душа была покрыта мудростью и изобилием милости благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он выделялся среди всех глубиной понимания мудрости Корана и любовью к вождю всех пророков, гордости рода человеческого, Мухаммаду избраннику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И когда ему была раскрыта суть второго рождения и Божьей тайны, он отдал предпочтение перед всеми мирскими связями любви к Аллаху и его посланнику. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И стал похож на своего любимого, святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он оставил все свои желания ради одного желанного святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И его душа очистилась от всяческой злобы и нечисти. И растворившись в угождении владыки всех миров, он воспринял Божьи качества. И когда истинная любовь к Богу вошла в его плоть и кровь, и свет Бога проник в глубину его сердца и во все частицы его сущности, и проявил себя в словах, делах, стоянии и сидении, ему был дарован титул «Сиддик», правдивый. То есть, когда он полностью растворился в святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ему был дарован титул «Сиддик». И это тот высокий духовный статус, который он занимал. О том, почему и как Абу Бакру, да будет доволен им Аллах, был дарован титул «Сиддик», обетованный Мессия мир ему рассказывает следующими словами. Всевышний Аллах лучше всех знает то, какими совершенными качествами обладал Абу Бакр, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал титул «Сиддик», правдивый. Обетованный Мессия мир ему сказал, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: превосходство и достоинство Абу Бакра в том, что содержится в глубине его сердца. Если посмотреть внимательно, то трудно найти второго примера той правдивости, который проявлял Хазрат Абу Бакр. И факт заключается в том, что для человека, который желает достичь совершенных качеств сиддика, правдивого, необходимо приложение всех своих усилий для создания в себе природы и сущности, подобную природе и сущности Абу Бакра. И по мере своих сил он должен как можно больше молиться до тех пор, пока он не наденет на себя покрывало тени природы Абу Бакра и не будет украшен его качествами, потому что без этого невозможно обрести совершенные качества сиддика.
А что такое природа Абу Бакра? Сейчас нет времени для подробного разъяснения этого, потому что это требует много времени. Но я кратко расскажу об одном событии, которое произошло в его жизни. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объявил о своем притязании на пророчество, Хазрат Абу Бакр направлялся в Сирию по торговым делам. А когда он возвращался из Сирии, он спросил у человека, ехавшего из Мекки, как дела в Мекке, есть ли новости. Хазур поясняет, существует правило, согласно которому, когда человек возвращается из путешествия и встречается со своим земляком, он спрашивает его о новостях на родине. Этот человек ответил ему, единственная новость состоит в том, что твой друг Мухаммад претендует на пророчество. Услышав это, Абу Бакр сразу сказал, если он претендует на это, то нет никакого сомнения, что он правдив в этом. Только из одного этого события можно понять, какой верой в добро святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он обладал. И он не нуждался для этого ни в каком чуде. Истина заключается в том, что чудо требует только тот человек, который не знает претендующего на пророчество. Он не знаком с ним, и он нуждается в успокоении. Но тот человек, который хорошо знает этого человека, не нуждается ни в каких чудесах. То есть Абу Бакр Сиддик, находящийся еще на пути в Мекку, уверовал в притязание святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сразу после того, как услышал о них. И когда он дошел до Мекки, он спросил у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вы претендуете на пророчество? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил, да, это правда. И Абу Бакр сказал, будьте свидетелем, что я первый подтверждающий вашу истинность. И это были не просто слова. Он до самой своей смерти доказывал это своими действиями. И даже после смерти он не расстался с ним. Они похоронены рядом. Затем обетованный Мессия, мир ему, рассказывая о преданности Абу Бакра святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его нравственности, говорит, «Однажды несколько врагов захватили святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обхватили его шею куском материи и начали душить его. В это время туда случайно зашел Абу Бакр и с большим трудом спас его. За это враги так сильно избили Абу Бакра, что он упал на землю, потеряв сознание». Затем обетованный Мессия, мир ему, рассказывая об одном большом одолжении Абу Бакра мусульманской умме и общине, говорит, Абу Бакр также сделал из аята и Мухаммад только посланник. Воистину, прошли уже земной путь посланники до него. Тот вывод, что и по его мнению, Хазрат Иисус, мир ему, уже мертв. Потому что если этот аят означает, что несколько пророков из прежних пророков умерли до времени печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а другие пророки были еще живы в его время, то из этого аята нельзя было бы сделать этот вывод о смерти всех прежних пророков, потому что один неполный довод, не являющийся универсальным правилом и не охватывающий всех прежних людей, не может быть назвать доводом. В этом случае вывод, сделанный Абу Бакром из этого аята, стал бы бессмысленным и абсурдным. И помните, что ни один сподвижник не опроверг этот вывод, который сделал Абу Бакр из этого аята, хотя все сподвижники присутствовали в то время, когда Абу Бакр процитировал этот аят. Отсюда доказывается, что это была иджма, единое мнение сподвижников. И иджма из сподвижников бывает такое мнение, которое не может основываться на заблуждении. Так что одно из многих одолжений, которое Абу Бакр оказал с этой умме, заключается в том, что для того, чтобы она была защищена от совершения ошибки, то есть считала, что Иисус, мир ему, пребывает живым в своем теле на небе, он открыл дверь истинности и правдивости в период своего халифата.
И он возвел прочную дамбу на пути наводнения и заблуждения. Настолько прочную дамбу, что если бы все джинны объединились с муллами нашего времени, то они не смогли бы разрушить эту дамбу. Так что все мы молимся о том, чтобы Всевышний Аллах не спаслал тысячи милости души Абу Бакра, который, получив чистое откровение от Всевышнего Аллаха, дал решение о смерти Иисуса, мир ему. Затем обетованный Мессия, мир ему, рассказывает о том, как Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, прекратил одну большую смуту. В то время как Мусайлима позволил себе собрать людей, и когда Абу Бакр был избран халифом, можно представить себе, какие трудности ему предстояло преодолеть. И он не смог бы этого сделать, если бы он не был бы человеком с мужественным сердцем, если бы его вера не была подобна вере благородного пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ему было бы очень трудно это сделать, и он испытывал бы беспокойство и волнение. Но Сиддик непрерывно пребывал со святым пророком. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. То есть он был его тенью, и нравственность святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оказало на него свое святое и благотворное воздействие, и сердце его было наполнено светом убежденной верой. Поэтому он проявил такую храбрость и стойкость, подобных которым трудно найти после святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Его жизнь была жизнью ислама. Это такая тема, которая не требует длинных дискуссий. Достаточно прочитать о событиях того времени, и вы поймете, какое служение исламу совершил Абу Бакр Сиддик. Я говорю истину. Абу Бакр Сиддик является вторым Адамом ислама. Я убежденно верю в то, что если бы после святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не было личности Абу Бакра, то не было бы и ислама. Это является великой заслугой Абу Бакра, что он снова установил ислам. И благодаря силе своей веры он наказал всех мятежников и установил мир и спокойствие. Это произошло в полном соответствии с обещанием Всевышнего Аллаха, который обещал установить мир и спокойствие для своего истинного халифа. И это предсказание исполнилось в период халифата Абу Бакра Сиддика, и небо и земля являются свидетелями этого. Эти слова обетованного Мессии, мир ему, являются описанием истинности Сиддика, правдивого. То есть Сиддиком является тот человек, уровень правдивости которого достиг совершенства. Затем обетованный Мессия, мир ему, рассказывает о любви и искренности второго халифа, Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однажды Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, пришел в дом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и не увидел в нем ничего, кроме циновки из листьев финиковой пальмы, на которой лежал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и на его спине отпечатывались следы листьев. Увидев это, Хазрат Умар заплакал. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил его: «О, Умар, почему ты плачешь?» Он ответил: «Я плачу, увидев ваши страдания. Цезарь и Хосров, будучи неверующими, живут удобной и комфортной жизнью, в то время как вы живете в страданиях». Тогда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил ему: «Мне нет никакого дела до этого мира. Мой пример подобен тому путнику, который едет верхом на верблюде под палящими лучами солнца, и на какое-то время он останавливается вместе со своим верховым животным в тени дерева, и затем снова идет по своему пути под палящими лучами солнца». В другом месте рассказывается о высоком духовном уровне, на котором находится Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах. Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Вы знаете, какое высокое место занимал среди сподвижников Хазрат Умар? Оно было настолько высоким, что иногда некоторые аяты священного Корана были ниспосланы согласно его мнению. О нем есть хадис, в котором говорится, что сатана убегает от тени Умара. И есть еще один хадис, в котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорит, что если бы после меня был бы какой-то пророк, то это был бы Умар. А в третьем хадисе говорится, что в прежних народах были мухаддисы, толкователи повествований, а в моей умме, если может кто-то быть толкователем хадисов, то это Умар.
В другом месте обетованный Мессия мир ему говорит о Хазрате Умаре следующими словами. Есть несколько предсказаний, относительно которых есть надежда, что они исполнятся только один раз, или будут исполняться в течение длительного времени, или они исполнятся посредством какого-то другого человека. Так, например, наш посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пророчествовал о том, что ключи от сокровищ Цезаря и Хасрова будут вложены в его руки. Хотя известно, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, покинул этот мир до исполнения этого предсказания, и он не видел ни сокровищ Цезаря, ни Хасрова, и ни ключей от них. Но поскольку было предопределено, чтобы эти ключи были дарованы Хазрату Умару, потому что личность Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, была отражением личности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому стало ясно, что во время ниспослания откровения под рукой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, имелась в виду рука Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. До тех пор, пока посредством имама не обретается знание, человек никоим образом не защищен от опасностей. Доказательство этого содержится в начальном периоде ислама, когда один человек, которому святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поручил записывать ниспослаемые аяты священного Корана, и который иногда из-за близости к пророческому свету тоже получал откровение аятов Корана в то время, когда имам, то есть святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, хотел продиктовать ему тот же самый аят. Однажды у этого человека возникла мысль: чем я отличаюсь от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Он получает откровение, и я тоже получаю откровение. И из-за этого он был уничтожен, и, как написано, даже могила отторгла его. Он был уничтожен подобно Баламу, который тоже гордился своей добротой и получением откровений. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, тоже получал откровение, но он считал себя ничем и не хотел быть соучастником того истинного имамата, руководства, которое Бог небо установил на земле. Более того, он называл себя искренним и смиренным слугой имама, то есть святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому милость Всевышнего Бога сделала его халифом, преемником истинного имама. То есть перед святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он считал себя ничем, и поэтому, оказывая ему милость, Всевышний Аллах сделал его преемником святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Затем на странице 326 книги «Секрет халифата» обетованный Мессия мир ему говорит: «Мой владыка сообщил мне, что Абу Бакр Сиддик, Умар Фарук, Усман и Али, да будет доволен им Аллах, были предельно честны и наполнены разумом и наставлением. Они были из тех людей, которым Всевышний Аллах даровал преимущество, и им были ниспосланы особые Божьи милости. Целая община арифов, людей, обладающих глубокими знаниями о Боге, является свидетелями их особых качеств и признают их совершенные качества. Они покинули свою родину только ради обретения благоволения Всевышнего Бога, и они безо всякого страха участвовали во всех битвах. Их не беспокоил ни сильный зной, ни самые холодные ночи. Они продолжали, подобно храбрым борцам, двигаться вперед и вперед ради своей веры. Следуя по этому пути, они не беспокоились о своих близких и ни о ком другом, и были готовы оставить все ради владыки всех миров. От их прекрасных добрых дел исходит тонкий аромат, и их деяния, угодные Богу, источают благоухание. Все эти ароматы благоухания исходят от садов их высоких духовных степеней и рая, и их прекрасных дел. Порывы ветра, приходящие от их благоухающих садов, сообщают об их тайнах. Их свет показывает нам свое сияние. И их аромат указывает на их добрую известность. В другом месте обетованный Мессия мир ему сказал: «Обязательным вероучением является то, что Хазрат Великий Сиддик, да будет доволен им Аллах, Хазрат Фарук Умар, да будет доволен им Аллах, Хазрат Зуннурейн, обладатель двух светов, то есть Хазрат Усман и Хазрат Али Муртаза, избранный, да будет доволен ими Аллах, все они были доверенными лицами религии.
Абу Бакр является вторым Адамом ислама. И если бы Хазрат Умар Фарук и Хазрат Усман не были бы истинно заслуживающими доверия в религии, то очень трудно было бы доказать, что даже один аят священного Корана от Всевышнего Аллаха. Затем, рассказывая о высоком духовном месте Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, обетованный Мессия мир ему, на странице 358 своей книги «Секрет халифата», написанной на арабском языке, пишет: «Он был очень богобоязненным и чистым человеком, и из тех людей, которые любимы Всемилостивым. И он был из наилучших семейств и вождей времени. Он был львом Аллаха Всепобеждающего и слугой милосердного Аллаха. И он был щедрым и с чистым сердцем, и храбрейшим воином, никогда не покидающим поле битвы, даже если против него стояла целая армия врагов. Он прожил жизнь в бедности и достиг той вершины праведности, которую только может достигнуть человек. Он был одним из первых в даровании имущества бедным и сиротам, и в устранении их скорби и печали, и в заботе о своих соседях. В битвах он проявил разнообразные виды храбрости, и он творил чудеса в битвах на мечах и копьях. Вместе с этим он был красноречив и излагал свои мысли прекрасным литературным слогом. Его слова доходили до глубины сердец, и этим он удалял ржавчину с умов. И он осветил лик своей речи светом довода. И он обладал многими талантами. И даже тот, кто в чем-то был лучше его, склонял перед ним головы с почтением и извинениями. Он был совершенен на пути всякого добра и красноречия, а тот, кто отверг его совершенство, вставал на путь бесстыдства». Затем, обетованный Мессия мир ему, рассказывая обо всех сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Я еще раз представляю в качестве примера сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и говорю, что они, уверовав в посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, своими практическими действиями доказали, что они своими глазами видели того Бога, который невидим и скрыт от поклоняющихся лжи. И в ином случае, как вы можете объяснить, почему они ни в чем не беспокоились и оставили свой народ, свою страну, свое имущество и разорвали отношения со своими неверующими друзьями и родственниками? Они уповали только на одного единого Бога, и они сделали такие великие дела, что человек, прочитавший страницы их истории, будет наполнен восхищением. Да, это было только благодаря их вере и ничего иного, кроме веры. Против них были направлены замыслы мирских людей, которые приложили все свои усилия, но они не смогли достигнуть успеха, хотя они были намного многочисленнее и богаче. Но у них не было веры, и только поэтому они погибли и не смогли увидеть победу. А сподвижники одержали верх над всеми силой своей веры. И когда они услышали призыв того человека, который был неграмотным, но прославился своей честностью и тем, что он был достойным доверия и правдивым, как только они услышали, что он сказал, что пришел от Всевышнего Аллаха, они сразу присоединились к нему и последовали за ним со всей своей страстью, подобно безумным. И я еще раз утверждаю, что их сделала такими только одна вещь, и этой вещью была их вера. Помните, что вера в Бога является великой вещью. Он любил праведных халифов и сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его потомков. Только из-за любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И как я уже сказал, обетованный Мессия мир ему считал эту любовь частью веры. Он говорит об этом следующими словами: «Частью нашей веры является почитание и уважение всех святых и Божьих людей. Но при этом необходимо учитывать их духовный статус. Это является очень необходимым. Да, надо оказывать почтение и уважение, но согласно занимаемому ими положению. Не надо приступать пределы, чтобы не оказаться грешниками. Не должно быть излишеств в этом до такой степени, чтобы проявить неуважение к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и другим пророкам.
Тот человек, который утверждает, что все пророки, мир им, и даже святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будут спасены по ходатайству имама Хусейна, да будет доволен им Аллах, впадает в излишество, и этим он оскорбляет не только святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но и всех пророков. Затем обетованный Мессия, мир ему, рассказывает о своем отношении к Хазрату Али и Хазрату Хусейну, да будет доволен им Аллах. Я имею очень тонкую и чистую связь с Хазратом Али и Хусейном. И этот секрет не знает никто, кроме владыки 2 востоков и 2 западов. И я очень люблю Хазрата Али и 2 его сыновей, да будет доволен ими Аллах. И я испытываю враждебность к тому, кто испытывает к ним враждебность. Но вместе с этим я не принадлежу к числу тех людей, творящих насилие и жестокость. И для меня невозможно, чтобы я отвернулся от того, что открыл мне Бог. И я не из приступающих пределы. Эта цитата тоже взята из книги обетованного Мессии, мир ему, «Секрет халифата». Затем, еще больше раскрывая свои отношения с ними, то есть с Хазратом Али и Хазратом Хусейном, он говорит: в исламе тоже есть люди, подобные иудеям времени Иисуса, которые выбрали тот же самый путь, и, настаивая на своем заблуждении, во все времена они подвергали мучениям и страданиям святых Божьих людей. Посмотрите, как 1000 людей, оставив имама Хусейна, да будет доволен им Аллах, присоединились к езидам. И они своими языками подвергли мучениям и страданиям этого невинного имама. И в конце концов, они удовлетворились только тогда, когда убили его. И затем, время от времени, они мучили имамов, правдивых людей и муджаддидов, обновителей религии, этой уммы общины. Они называли их неверующими, нерелигиозными и атеистами. 1000 правдивых людей были подвергнуты мучениям и страданиям их руками. Они не только называли их, этих правдивых и честных людей, неверующими, но и не упускали ни одной возможности убить, опозорить или заключить их в тюрьму. Это продолжалось до наступления нашего времени. И в 13 веке по хиджре люди повсюду увещевали о том, что в 14 веке придет имам Махди, или обетованный Мессия, или, по крайней мере, один великий муджаддид, обновитель религии. Но когда в 14 веке пришел муджаддид, обновитель религии, и не только Божье откровение назвало его обетованным Мессией, но и тот раздор, который в это время распространился в мире, требовал, чтобы он был назван обетованным Мессией. Они отвергли его, и по мере своих сил подвергли его мучениям и посредством всяческих замыслов унижали его и хотели уничтожить. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: «То, что я написал в своей касиде, поэме об имаме Хусейне, да будет доволен им Аллах, или Хазрате Иисусе, мир ему, это не дело рук человеческих. Я уверен, что скверный человек, который от себя говорит дерзости о совершенных и правдивых людях, который будет злословить о правдейшем человеке, подобном Хусейну или Иисусу, не может прожить и одну ночь. Божья угроза охватит того, кто враг моему другу. Так что благословен тот, кто понимает небесные мудрости и размышляет над мудрым замыслом Бога». Хадис, о котором здесь идет речь, следующий: «Я объявляю войну тому, кто враждебен моему другу». Все, что написал обетованный Мессия, мир ему, он написал по приказу Всевышнего Аллаха, по его воле, по его повелению. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Истинно верующими являются те люди, дела которых свидетельствуют об их вере. Вера начертана на их сердцах, и они отдают предпочтение своему Богу и Его благоволению перед всякой вещью. И во имя Бога они принимают узкие пути богобоязненности и растворяются в любви к Нему. И они отстраняются от всего, что, подобно идолам, удерживает их от Бога. Будь это состояние, низкий уровень нравственности, разврат, пренебрежение или лень. Они отстраняются от всего этого. Злочастному Язиду все это было недоступно. Любовь к мирскому ослепила его. Но Хусейн был чистым и очищенным.
И, несомненно, он был одним из избранных людей, которых Всевышний Бог очистил своей десницей и наполнил их любовью к себе. И, несомненно, он является одним из вождей рая. И испытывание к нему даже малейшей злобы станет причиной потери веры. Богобоязненность, любовь к Богу, терпение, стойкость, благочестие и поклонение Аллаху этого имама является для нас прекрасным примером, и мы являемся последователями того наставления, которое было даровано этому невинному. Погибло то сердце, которое стало его врагом, и преуспело то сердце, которое проявляет к нему любовь на деле, и тот, кто посредством полного следования ему, словно отражается в нем, принимая все прекрасные образцы его веры, его нравственности, его богобоязненности и его любви к Богу. Подобно тому, как в чистом зеркале отражается образ чистого человека. Эти люди скрыты от мирских глаз, и никто их не знает, кроме того, кто один из них. Мирской глаз не может узнать их, потому что они очень далеки от этого мира. И это было причиной мученичества Хусейна, потому что они не узнали его. Любил ли мир какого-либо чистого, святого человека в его время, чтобы он мог полюбить Хусейна? Суть всего этого заключается в том, что унижение Хусейна является крайне жестоким делом, которое приводит к неверию. И тот человек, который в адрес имама Хусейна или какого-то другого святого из очищенных имамов произносит слова оскорбления или унижения, теряет тем самым свою веру, потому что Всевышний Аллах становится врагом того человека, который является врагом избранных и любимых им людей. Так что все это прекрасное и основанное на справедливости учение, которое направлено на то, чтобы собрать мусульман под единым руководством и прекратить их разделение на различные течения. И это учение дал нам тот посланник Всевышнего Аллаха, который пришел в наше время, будучи искренним и верным слугой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и принес весть примирения и мира. Дай Аллах, чтобы мусульманская умма поняла эту весть, и мусульмане прекратили разделяться на различные течения и распространять смуты, и чтобы они были защищены от убийства друг друга, и чтобы ислам с новым блеском и достоинством донес свой свет до всех уголков мира. Дай Аллах, чтобы этот месяц Мухаррам прошел мирно, спокойно и в безопасности, и чтобы каждый мусульманин был защищен от руки и языка другого мусульманина. Молитесь за все мусульманские страны, чтобы положение в них улучшилось, и они были спасены от внутренних смут и раздоров. В эти дни многие страны проходят через очень трудные обстоятельства. Да защитит Всевышний Аллах ислам и мусульман от зла всяких злодеев. Как я уже сказал, во многих мусульманских странах распространились внутренние смуты и раздоры, из-за чего нарушен их мир и покой. И вместо того, чтобы идти по пути развития и прогресса, они очень быстро идут назад. И в целом, состояние экономики во всем мире создает волнение и беспокойство. И это влияет не только на западные страны, но и на мусульманские страны, и на Востоке. То есть это влияет на все страны. И еще одна большая опасность заключается в том, что, судя по всему, мир очень быстро идет к Третьей мировой войне. Пусть Всевышний Аллах проявит милосердие к человечеству и дарует людям рассудок и разум. В это время нам надо много молиться, и мы должны предпринять все возможные меры предосторожности. Да поможет нам Всевышний Аллах. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر